Андрей Михайлович, куда вы приехали? О боже, мы в Юрмале, не может быть. Наконец-то. Сколько вы ехали? <плодисмент> <плодисмент> Мария Филиппович, моя beautiful girl. Мені як Тарасу минало 13, а я ще не разу в Криму не була. І батько, і мати били по сепраці, щоб я не мікуріла, щоб я не пила. Я в школу музичну ходила на броки. Я грати хотіла, як табачник я, а світла нема у селі вже два роки. А батько купив електрич та бояр. Каже, ти запитай". Пішла я до діда до дядька Івана. Кажу, кучіть мені, дядько Баяна, Я хочу грати, я хочу співати. А ти ж мені дядькося. А він мені каже: ідите, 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 своїм баямам. Отаки От мені відповів дядько Іван. споры, надо перекладать, не надо. Я сказала, я старые песни перекладать не буду. Не надо! Я взяла, слушайте, я перевела, ей по 300 лет, а я перевела, знаете, такую песню? Была такая песня, сейчас я над ней работаю, показываю вам фрагментик. мне кажется, что даже точнее же получилось. Она называлась «Жениха хотела». Смотрите, я сейчас проспіваю, сразу, как она была, и потом сразу кусочек. як сказали, як получилось. Ты знаешь, ти она поправилась, ты перекрываешь весь сектор. Вот, правда. Видно вам, да? Мои славки. Да так попадалось.

-пятачок. Я придумаю какую-то херню, мама со мной. И вот, друзья, вы знаете, нас знают, вообще что нас смеют в мысли. Маши проезжаем. проезжаем через. Динозавр. все наши переживают, а мы довольны. Хоть кто-то пощупает. Про польскую таможню. Дайте салфетку, тайку уже. Грешки за церкви мокрая. Подростки сейчас. Дякую, це був кращий секс у моєму, у моєму житті.